Дело было в шнеде и мёле, дело скверное, друзья. Там нас немцы изводили, не давали нам житья. Мы из ружей не стреляли, не кричали мы ура. Пленным лагерем стояли у германского царя. Нам давали немцы хлеба, пайку с детский кулачок, и варили для обеда суп, болтушки, черпачок. Голодаешь, как собака, голодаешь каждый день. И ляжешь в сыром бараке, весь разбитый, словно тень. Из германского подворья прилетала птица див. Заразила всех нас хворью, развился голодный тиф. Что ни день, то похороны, мертвецов несут. На чужой земле без звона бедных пленников кладут. Немцам пленных стало жалко, стали меры принимать. И решили они палкой тиф из пленных выгонять. Ой, злодеи немцы били, колотили всякий раз. На мороз в толбу вязали всем солдатам на показ. И землянку отправляли на холодную землю спать. Руки, ноги отмерзали, приходилось отрезать. Из германской злой неволи стали пленники бежать. Умереть, хотя на воле, чем землянки замерзать.